Дуже хороше враження на нашу знімальну групу залишив Віктор Скрипник і чесно кажучи, коли його призначили, ми тут всі дуже раділи, дуже тішилися. Хотілося його привітати. І сьогодні, увесь день, наш кореспондент Димськічко намагався все-таки зателефонувати до нього і е, намагатися отримати невеличкий коментар, невеличке інтерв'ю. Але справа в тому, що був просто розписаний день. По годинах. Тому що сьогодні було представлення, сьогодні були тренування, сьогодні були інші моменти, але нам все-таки вдалося знайти шпарину. І Віктор Скрипник погодився з нами поговорити. Давайте послухаємо, що він говорив вже у статусі головного тренера бремінської команди в нашій програмі. Приїхав на стадіон, пірявся. Ну я так, шучу. Ви Вийшов, Ми вийшли, Ми просто все забито, людей дуже багато було, дуже багато болішників і очень хороше. Пожелания И моей команде хлопали, аплодисменты делали я, я, в принципе, так не то что ожидал, просто это не, никого не удивляет. Но ну, вы знаете, да, у болельщиков как сначала любят, потом, когда плохо, там, когда могут и ненавидеть. До да. первого дня было, в принципе, ожидаемо. Приятно, конечно, но мы все прекрасно понимаем, что нас ждет и как это трудно нам будет. Где-то два часа ночи после последней игры пришло СМС, чтобы я был в 9 часов утра в кабинете там у боссов да, наших. Я когда зашел, меня попросили, или, вернее, спросили, э, могу ли я представить, принять первую команду. Ну и, конечно, там навешали много там, комплиментов. Было приятно слушать, конечно, но то же самое я понимаю всю ответственность, которая лежит на мне сейчас. И команда, конечно, на 18 месте. Ну я не хочу обманывать, я сразу сказал да, потому что я не думаю, что такой шанс всегда будет представляться, если команда играет в Лиге Чемпионов, а тебе сказал, давай принимай нашу хорошую команду. Это, конечно, очень редко бывает. Наверное, было глупо, что так желать, если команда стоит на последнем месте, да, в каких-то там местах, я имею в виду Лиги Европы там или Лиги Чемпионов. Задача простая – вылезти пока с этих мест, в которых мы находимся, да, стабилизировать не только состав, как просто игру улучшить. У нас потенциал, в принципе, приличный, хорошие ребята, которые, ну, что-то им вот мешает, что-то вот не хватает, да, можно так сказать. Мы сейчас во вторник уже играем на... в кубок, потом в субботу мы опять играем на выезде с Майнцем. Очень, можно так сказать, добротная и неприятная команда, где очень трудно играть и выигрывать. На бумаге, может, говорить классно или или все что хочешь рассказывать да мы там отбираем это улучшим мы все сделаем и все такое а на самом деле это все такая рутинная работа которая за один день за, за неделю не сделаешь да. некоторые игра говорят сюда мне нужно года, три года а мне вот надо сразу все да. Но, тем не менее, я на все согласился, потому что 18 лет в одной команде надо когда-то и долги отдавать. Мы до вас приехали, да, Чем можно сказать, что тогда, еще когда вы были тренером молодежной команды, чем можно сказать, что так, так себе на фарт до вас приехали? Давайте приезжайте, каждый раз я буду рад, только пускай я выигрывать начну, и, команда вылезет с этих мест, я буду только рад, я всех тогда корреспондентов буду сам приглашать. Так попалось, значит, значит вы счастливые ребята, или приносите удачу другим. Так что спасибо вам за это. Ну, нам очки нужны, они, а знаете как. Ну, важно, чтобы Эрдор Бремен выигрывать начинал.